Всем привет! Костер, 6 серия. Там всего 20 серий. Не по правильному, конечно. Ну так-то. Мейлон. А кстати, Мейлон обновился. Ребята, там, девчонки. Скачивайте обновление, если хотите. Он обновился. Сейчас, подождите, пацаны. Загружается так. Оп. Обновление, вот. Подождите, ребят, подождите. Капканы. Да, это вы все видите, думаю. И больше не надо. Не надо. Мы также на видео видели, что она около Единственное обновление такое-то. Но обновление это обновление. Нормально. Да. Но обновление крутое. А почему я радостный? она падала в туалете. Привет. Здорово. Познакомиться. Тебя как зовут? Как тебя зовут? Меня Ранзик. А меня Денис. А вот это за что? А ты Капитанов? Ну да. Ты Капитанов, а мы моряки. Ой, я тебя тоже боюсь. Да за что? Ай! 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 Ай, да за что? Ай, пацан! Пацанчик! Пацанчик, успокойся! Что с тобой? А ты фильм... Мы же фильм снимаем. Ай, у тебя такой розовый кровь крутой. Ай! Ай! Тупой. Встретимся когда-то. Звони в любое когда-то, если хочешь. Подождите, ребят. Все, молчите, тихо. Молчи, Рома, понял? Я бы хоть в Венере не очень. Ничего. Встретимся. Все встретимся с ними.
материться-то? Я не увидел. Ах ты, комарика. Ай. А что твой друг-то матерится? Я же не увидел просто, извините. Она не извиняется. Да чё вы материтесь? Ты зачем материшься? Ай! На! Ты дурак, что ли? Ой. Ладно, когда пока опять встретимся. Не, я сегодня к тебе не приду. Пошел отсюда. Пошел отсюда. Какашка вонючая такой. Дзень каждый день. Ты тупой такой. Я тебя ненавижу. Звонишь, да? А что так звонить-то? Звонить так звонить. Это отношение, такое отношение. Мы еще с тобой встретимся. Ой, костер, 6 серия. Вот что делаешь-то? Я не знаю. А что ты делаешь сам-то, скетик? Да я не знаю. А чё? Ничего. Встал! Повернулся. Сейчас. Повернулся. Ай! Ай, ты чё, блядь? Ай! Ай!
Да, только потом. Ладно, ешь, пока все дела. Ай, да что такое? Ты что делаешь? Ты что, бессмертный? А? Если не боишься и улыбаешься. Не для тебя. Отсюда иди. Провались отсюда! Все, аккуратно, тихо. Тоже аккуратно. А чё вы нам... Ладно, не орите. Все, я ухожу. Все, я ухожу, все. Я когда тоже пойду. И чё все ушли от меня? Ладно, я уйду. Ай, пацаны. Пацаны, раз. Хорош, пацаны. Ой, так устал сегодня. Ой, блин. Это он устал, подождите. Ой, так устал, надо уже домой идти. Ой, так я не могу сегодня. На работе был, я уже не могу. Ай, почти до дома осталось. Но у меня дом чуть-чуть далеко-то. А вот на работе это долго мне, конечно. Да. Пипец, так не могу уже. Я не могу пока идти-то. Ну, надо... Когда уже домой дойти? Я не знаю, когда домой дойти. Ну, почти осталось. Все, я даже вижу дом издалека. Все, я успокоюсь. Все, я успокоюсь. Вот мой дом, капец, так далеко до него идти. Я уже просто не могу. Ой, пока пойду. Отправим. Давай, знаешь, что делать? Что? Базуки какие-то проверять и гранаты. Но не будем его взрывать, конечно, дом. А то он как раз нам... Фу, не. Вот это что за базука? О! Вот это да. А он тебя взорвет? Не, давай какого-то дядьку. Давай как раз его, нас. Ну давай. А! Это... Не матерись, я случайно придумал. Иди сюда, тупой такой. Да пошел отсюда. Пошел нафиг.
пацаны. Пацаны. Стоп, пацаны. Это только начало. Это начало. Пацаны, куда за? Фиг. А что такое фиг? Ну тик. Это только начало вообще-то. Извините, я пропал? Да, ты пропал. Конечно. Идем. Вырубаем их. Я не готов вообще-то. Вы не готовы все? Вы что, не готовы? Ты не готов? Ты не готов, и ты не готов. Ты вообще не готов. Вы не готовы. Я на вас на всех сейчас смотрю. Вы не готовы. А что мы делать-то будем, когда замес начнется? Как в шапке ляжем? Давайте. По чесноку. Все, и вырубаем их. Вы поняли? Погнали, пацаны! Погнали, пацаны! Я как будто все контейнеры, сколько контейнеров в мире, да? Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пару слов. А не долгий вечер, а не долгий вечер. Скоро станет ночью темною без снов. А не долгий вечер, а не долгий вечер, станет ночью темною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверюсь я. Моя семья, и все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и тело твоя. Мне одному совсем ничего. Знаешь, слов тебе давно все ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я все рассказать сейчас. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь все сказать сейчас. И снова седая ночь, и только
Нет, подожди. Снова вижу я тебя, Ай. как вечер. Снова вижу блеск твоих счастливых глаз. Но с тобой не вместе. Но с тобой не вместе. Снова будем мы. И завтра, и сейчас. Но с тобой не вместе. Но с тобой не вместе. Тебя гонят. Завтра и сейчас. И снова все. Ай. И только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже если помочь, Кидай. не Сейчас взорвется. темнота твоя. Мне одному совсем ни к чему. На. Пацаны, пока все. Мы вас отомстим, поняли? Как ты нас отомстишь? У тебя даже оружия нету. У меня есть. Нету пока. Да. Вот и как встречу им. Сейчас им будет хана. Ты чё? Ну где твой пистолет? Вон. Ты чё хорош? Ай! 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 Хорош! Ай! Ну и другой умер. Ай! А нет, он не умер. Он убежал. Я убежу. Эй!
Прости меня, говори. Давай, давай, стреляй, давай, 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 стреляй. Ну, давай, стреляй. Давай, стреляй. Давай, стреляй. Ну, давай, стреляй. Свобода. Свобода. Стульчик у них разбиваем. Свобода, наконец. И он тоже уже умер. И он тоже отомстил. Ай! А за что? За то, что ты нас отомстил, и мы тебя отомстим. Свобода. Свобода моя. Тоже моя свобода. А где там Денис? Сейчас я за ним пойду. Ай. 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 Моя рука. Фильм окончен.